Эфир нашего телеканала продолжит программа «Итоги дня». В студии Василий Радченко. Здравствуйте. Смотрите сейчас. Непривитых сотрудников в Якутии могут начать отстранять от работы. А работодателям, которые не обеспечили вакцинацию, грозят крупные штрафы. В Ленске начали выявлять ковид у подростков. Их класс посадили на карантин, а кабинеты закрыли на дезинфекцию. Пожарные, спасатели и сотрудники скорой показали навыки работы в сложной ситуации в Нерюнгринской школе-интернате. В детские сады Алданского района в этом году впервые пойдут более 200 ребятишек. В департаменте образования заверили, места хватит всем. От активности мирнинцев зависит, появится ли в городе еще одна развлекательная зона. До конца голосования за городскую среду остались считанные дни. Начнем программу с текущей эпидемиологической обстановки. 105 случаев заражения коронавирусом выявили за сутки в Якутии. Из них 64 в столице региона. 8 человек заболели в Мегино-Кангаласском районе, 5 в Вилюйском. По 4 зараженных зафиксировали в Амгинском, Усть-Алданском, Сунтарском и Оленёкском районах. Еще в 7 районах от 1 до 3 заболевших. Заместитель руководителя регионального оперативного штаба Ольга Балабкина на брифинге отметила, что свободными от коронавируса остаются всего 9 районов и призвала якутян получить вакцину. Уважаемые жители Республики Саха-Якутия, количество тяжелых случаев, так же как и количество летальных случаев, несмотря на то, что наши врачи делают все возможное и невозможное, у нас, тем не менее, фиксируется практически каждый день. И в связи с этим еще раз обращаю ваше внимание на необходимость вакцинирования как таковую и на необходимость соблюдения санитарно-эпидемиологических норм на территории нашей республики в целях того, чтобы разрешить данную проблему с коронавирусной инфекцией. Также, как стало известно, непривитые сотрудники могут быть временно отстранены от работы. Постановление об этом издал главный санитарный врач Якутии. Работодатель обязан организовать вакцинацию у себя в учреждении или предприятии, определить общее количество работников, направить список в поликлинику, подать заявку на проведение и согласовать график. Также он должен направить информацию о неявке сотрудника в оперативный штаб. За невыполнение постановления должностное лицо оштрафуют в размере от 200 тысяч до 500 тысяч рублей, либо приостановят деятельность на срок 90 суток. Вакцинацию должны провести до 1 июня этого года. В случае отказа от прививки работник должен оформить в обязательном порядке только письменное информированный свой отказ. А медицинская организация должна с определенной периодичностью информировать работодателя о ходе вакцинации для принятия мер по увеличению охвата прививками. Ну, к примеру, если сегодня руководитель организации вызвал на себя выездную прививочную бригаду и должен был организовать там 80 или 100 сотрудников, а пришло только 50, то медики в конце ему должны будут доложить, сколько человек сегодня они привили. И вот неявка гражданина в назначенное время руководителем в вакцинальный пункт, либо там без уважительной причины, может расцениваться как нарушение гражданином трудовой дисциплины. В Ленске коронавирус находят у подростков. О новых случаях было озвучено на совещании оперативного штаба. Положительный анализ на ковид был выявлен у ребят на этой неделе. Случаи взяты на особый контроль специалистов Роспотребнадзора. Отметим, что заболеваемость в Ленском районе начала расти. Если неделю назад заболевших было 2, то сегодня их уже 8. При этом отмечается, что тяжелых форм не выявлено. В подтверждение всей информации, которая есть, у нас действительно есть 2 несовершеннолетних подростков, которые также заболели COVID-19. Нужно сказать о том, что оперативный штаб и образовательные учреждения, учащимися которых они являются, приняли все необходимые меры. То есть проведена дезинфекция помещений и выведены на карантинные мероприятия обучающиеся, которые находились в одном классе с нашими заболевшими. Ситуация находится под контролем. На сегодня в районе привито более 3000 человек. На этой неделе ожидается новая партия вакцины. Продолжают действовать ограничительные меры на территории района.
Теперь к другим сезонным проблемам. Увеличивается число лесных пожаров в Якутии. По данным авиалесоохраны, зафиксировано 15 очагов в 7 районах. Из них локализовано 2. Площадь, пройденная огнем с начала наблюдения, почти 15 тысяч гектаров. Борьбу с пожарами ведут порядка 250 человек и 15 единиц техники. По информации же регионального управления МЧС России, огонь в 10 километрах от населенных пунктов замечен в Усть-Алданском, Нюрбинском, Намском, Сунтарском и Горном районах. В лесах Якутии продолжается и борьба с сибирским шелкопрядом. Личинки насекомого активизируются со сходом снега и первым майским теплом. В этом году под угрозой нашествия вредителя находятся 3 района. Петр Васильев о том, какие меры принимаются против прожорливого лесного вредителя. Безобидная на вид серая гусеница. Вот так выглядит личинка сибирского шелкопряда. Вырастают они от 5 до 7 сантиметров в длину. От одной особи особого вреда не будет, но колония из 50 или 100 подобных насекомых может за час уничтожить целое дерево. В прошлом году ущерб от действий шелкопряда в Якутии составил более 230 тысяч гектаров леса. В этом году все необходимые превентивные мероприятия уже начались. Сама гусеница шелкопряда для нашего региона вполне себе типична. Ее не пугают ни 50-градусные морозы, ни летний зной, ни даже отсутствие необходимого корма. А вспышки прожорливой активности у сибирского шелкопряда случаются каждые 10 лет. Аппетит у шелкопряда поистине богатырский. Сибирский зверь предпочитает в основном даурскую лиственницу, но не откажется от кедра, пихты или елки. А когда необходимое лакомство заканчивается, личинки просто переползают на другие кормовые места. Так случилось и летом 2020 года, когда шелкопряд оставлял после себя сотни тысяч гектаров голого леса, как будто опаленного верховым пожаром. Здесь проводился в прошлом году, в июне сначала, был обнаружен очаг сибирского шелкопряда на площади 3600 гектаров. И также в Мархинском лесничестве, там площадь уже больше 26 тысяч гектаров была. Численность была где-то 300-400 гусениц. Здесь есть необходимость проведения мероприятий по локализации очага этого, то есть с применением авиации, химическим препаратом на основе клонрина. В этом году обработку и анализ численности гусениц начали уже в конце мая, когда шелкопряд начинает активно поедать лесной массив. Превентивные мероприятия начались в окрестностях Якутска, пригородов, а также в Намском и Хангаласском районах. Как отмечают специалисты, сейчас с одного дерева можно собрать от 20 до 40 особей. В 2020 году эта цифра достигала максимума – 264 личинки на одном дереве. С приходом летнего сезона вопрос о защите от шелкопряда встает и у обладателей дачных участков. Так, в прошлом году единичные случаи были замечены на Вилюйском, Намцирском и Маганском трактах. Но, как уверяют специалисты, угрозы дачным насаждениям от сибирского шелкопряда нет. Сегодня эффективной и безопасной для человека и животных мерой борьбы с шелкопрядом является применение биологических инсектицидных препаратов, после которых гусеницы перестают питаться и погибают. Когда завершится учет особей, специалисты сразу же приступят к необходимым методам борьбы с вредителем. Петр Васильев, Георгий Григорьев, Якутск. Тем временем у Нирингринского МЧС прошли учения. Объектом для отточки мастерства выступила коррекционная школа-интернат. Навыки показали не только сотрудники МЧС, но и пожарная охрана, а также скорая. За ходом учений наблюдала Екатерина Павлова. Согласно легенде учений, в коррекционной школе произошло возгорание в помещении на первом этаже здания. В это время в школе находилось 138 человек, персонал и учащиеся, 4 из которых – колясочники. По замыслу учения в здании после общей эвакуации осталось 8 человек. 2 из них с потерей сознания, еще 2 с переломами ног и 4 школьников, которые не смогли самостоятельно или под присмотром взрослых эвакуироваться на свежий воздух. Было сосредоточено 8 единиц основной техники. Было сосредоточено у нас 9 звеньев газодымозащитной службы, которые провели мероприятия, связанные с проверкой на наличие людей в задымленных зданиях и в зоне очага пожара. Все пострадавшие были обнаружены и эвакуированы. Эвакуация проводилась с помощью спасательных устройств, а также с помощью мягких носилок людей, которые не могли передвигаться. Площадь условного пожара составила 78 квадратных метров. Звенья газодымозащитной службы успешно его ликвидировали. На каждый объект есть планы, полностью поэтажно, все эвакуационные выходы, сколько народу должно быть в дневное, в ночное время. Мы постоянно занимаемся, постоянно у нас идут нормативы,
То есть профессиональная подготовка у нас развита, что физическая, что медицинская, что профессиональная. Поэтому трудностей никаких нам это не доставляет. В ходе пожарно-тактических учений проверяется уровень подготовки штаба, личного состава, а также умения и практические навыки сотрудников учреждения по отработке взаимодействия сил, привлекаемых к тушению пожара. У нас, как по плану противопожарной безопасности, 4 раза в год проходят пожарные учения. Дети наши готовы к таким учениям, поэтому все были морально готовы. Немножечко подвела погода, конечно. Все прошло, мы считаем, на высоком уровне. Эвакуация началась. Дети за 5 минут покинули здание школы. Замечания и ошибки, возникшие на тактических учениях, руководство разберет с личным составом в рамках повышения оперативного мастерства. Екатерина Павлова, Вадим Барашков, Нерюнгри. Торжественное награждение мужчин, спасших утопающих, прошло сегодня в Якутске. Общество «Восвод» отметило прохожих Владимира Ершова с Владимиром Диадоровым-Лаврентьевым, которые 25 апреля вытащили провалившихся под лед детей на озере возле площади Победы и оказали им первую помощь. Пообщался со спасителями Алексей Лукьяненко. Воскресным днем 25 апреля во время прогулки с детьми Владимир Ершов услышал крики о помощи. Увидев детей, провалившихся под лед, не раздумывая, бросился на спасение. На счастье, к нему на подмогу подоспел еще один Владимир. Общими усилиями дети были спасены. Первым этого вытащил, вот этого Малика, подростка, к берегу с помощью палки. И уже во второй момент к этому подошел, к маленькому мальчику, с помощью ветки. И из-за того, что Дёдоров меня за спину держал, за куртку, я максимально дотянулся до мальчика. И вот его вытащили. Я вообще не считаю себя героем. Каждый бы так сделал бы на моем месте, думаю. Вот как к тому подтверждение то, что Владимир Дёдоров тоже подбежал сразу. Да, страх был. Когда уже подбежал, там уже, видел, ребята же вот так, они в голову. Конечно, страх-то был. Героем нет, наверное, не считаю. Однако не все с ним согласились, и награда за спасение утопающих все-таки нашла своего героя. Также обоим молодым людям торжественно вручили благодарственные письма, после чего два Владимира торжественно вступили в «Восвод» и получили удостоверение и значки от Всероссийского общества спасения на водах. Они не думали о том, что они могут погибнуть. Они в первую очередь они думали о безопасности, о спасении тех, которые упали в воду. Жизнь другого человека поставили выше над своей жизнью. Спасибо таким вот людям. Действительно, спасение утопающих, увы, не всегда дело рук самих утопающих. Спасатели на воде республики очень нужны. Отметим, что только в прошлом году в Якутии было зафиксировано 96 опасных случаев на воде, из которых 46 человек погибли. А те, кто остались живы, зачастую были спасены вот такими простыми и самыми настоящими героями. Алексей Лукьяненко, Илья Сыромятников, Якутск. Вопросы развития среднего профессионального образования в стране рассмотрела рабочая группа Комиссии Госсовета России. Айсан Николаев, выступающий ее руководителем, участвовал в обсуждении посредством видеосвязи. В своем выступлении глава региона подчеркнул важность миссии в решении вопросов, связанных с современным качеством образования, в том числе в части подготовки высококвалифицированных, конкурентоспособных рабочих кадров. Он представил план работы на текущий год. Так, в течение 2021-го участники рабочей группы обсудят вопросы, связанные с трансформацией системы среднего профобразования. План, представленный Айсеном Николаевым, поддержан. Проект программы дорожной деятельности и формирования опорной сети до 2024 года рассмотрели у главы Якутии. Айсан Николаев подчеркнул стратегическую важность этого вопроса для динамичного развития региона. Общая протяженность составит более 2200 километров. На эти цели необходимо около 195 миллиардов рублей. Планируется ввод нескольких мостовых переходов. Большие объемы работ запланированы и по городу Якутску. Николаев отметил необходимость четкого определения приоритетных объектов и подчеркнул особую значимость расширения Покровского тракта с учетом строительства мостового перехода через Лену. Реконструкция данного участка необходима для обеспечения эффективной транспортной развязки. А на отрезке Сунтар-Тайбахой федеральной дороги Вилюй продолжили укладку асфальта. Работы ведут третий год. Сейчас внимание дорожников уделено участкам, которые проходят через населенные пункты.
Также в Тайбахое уже установлены светодиодные лампы по всему периметру, а в будущем проложат тротуары, бордюры и заезды. В этом году наш объект сдаточный, он 10 километров, соответственно 10 километров будет уложено асфальта. Сейчас ведутся работы по устройству наружного освещения. Сегодня администрация Ленского бассейна открыла паромную переправу по направлению Даркылах-Нижний Бестях. Однако отмечается, что на реке Лене на участке от Алекминска до Сангар еще наблюдаются остаточные явления льдины. С прогнозами ознакомит Юрий Осипов. Паромы уже готовы к навигации. Также получены все разрешительные документы, но свои коррективы внесла погода. Так, по сообщению Министерства транспорта, ледоход на реке Лене усилился до уровня среднего. Мы подготовили наш теплоход к навигации 2021. Все основные характеристики, заданные в судоремонт, выполнены. Теплоход подготовлен к навигации. Погода у нас немножко сыграла. Образовался затор в районе Покровска, который потихоньку расформировывается, и вот этот лед весь спускается. И дабы не рисковать пассажирами и теплоходами, поэтому мы немножко ждем, взяли паузу. Паромная переправа Даркылах-Нижний Бестях фактически открыта, но паромы пока не могут начать движение из-за остаточных после ледохода явлений. На Даркылахе наблюдается также у причала скопление льдов, поэтому пока паромы базируются, отдельные паромы базируются на территории Речпорта. В целом на участке Якутск-Нижний Бестях у нас планируется задействовать, создается единая управляющая компания, планируется задействовать 10 паромов на 5 причалах. В пиковые нагрузки будет задействовано до 12 паромов. Еще в прошлом году со стороны Якутска в тестовом режиме был запущен накопитель на 100 машин. А это весной со стороны Нижнего Бестяха подготовлена площадка для накопителя уже на 170 легковых авто и 42 грузовых. Чтобы избежать очередей, транспортные потоки будут разделены. Всю информацию о рейсах можно увидеть в приложении «Умный паром». Здесь есть не только расписание движения паромов, но и информация о тарифах и даже онлайн-карта, на которой можно увидеть, где на данный момент находится тот или иной паром. Благодаря этому можно даже удаленно спланировать свой приезд на переправу, чтобы не тратить время в очередях. Первые паромы на переправе Даркылах-Нижний Бестях начнут движение, как только ледовая обстановка стабилизируется. На участках Махсугалох-Качекацы и Сотинцы-Кангаласы открытие паромных переправ ожидается уже в ближайшие дни. Юрий Осипов, Илья Сыромятников, Якутск. Опубликованы тарифы на паромную переправу по маршруту Якутск-Нижний Бестях в навигацию этого года. Максимальные цены на перевозку пассажиров, транспортных средств и грузов на паромах не повысятся. Так, проезд взрослых пассажиров и детей старше 10 лет обойдется в 122 рубля, за детей от 5 до 10 лет 62 рубля. Перевозка грузового автомобиля стоит от 405 до 1660 рублей, в зависимости от грузоподъемности. В случае завышения утвержденных тарифов Госкомцен Якутии просит сохранить платежную квитанцию и сообщать о таком факте в ведомство. В детские сады Алданского района в сентябре впервые пойдут более 200 ребятишек. Сейчас родители оформляют документы. В департаменте образования выдают путевки. Там говорят, что места в дошкольных учреждениях хватит всем. Так ли это, выяснила Татьяна Вахнина. Младший сынишка Валентины осенью пойдет в садик, и сейчас мама получает путевку у специалиста департамента образования. После оформления документов надлежит пройти медосмотр. Требования Валентина знает, а волнение перед вступлением ребенка в важный жизненный этап не испытывает. Да нет, не переживаю. Третий раз уже точно переживать не буду. Да, путевки вроде как обычно получаем. Пришли, получили, все быстро. Осенью в детские сады Алданского района придут порядка 500 малышей. В настоящее время идет распределение и выдача путевок в дошкольные учреждения. Длинной очереди к специалисту, как в прежние годы, уже нет. Это обстоятельство связано отнюдь не с пандемией. Вопрос очередности в детские сады утратил былую остроту. Места получают все. Вообще мы планируем выдать 230 путевок. Ситуация очень спокойная, как вы видите, родители без всякого ажиотажа приходят и спокойненько получают путевки. Даже, я бы сказала, спокойнее, чем в прошлом году.
Мы все скомплектовали, и все родители, кто желает пойти, попадут в детский сад. Родители – это двухлетки и полуторки. Мы набираем в этом году детский сад «Ромашка» и детский сад «Снежинка». В департаменте образования направления в детские сады получают жители Алдана. В поселках вопрос устройства чадов в дошкольное учреждение родители решают заведующими. Очень спокойно они обращаются к руководителю детского сада, и они получают процедуру та же, они получают путевки, но только уже непосредственно у руководителя дошкольной организации. В сентябре Ольга поведет дочку в садик в первый раз. Девочке исполнилось 1,5 года, и она отправится в ясельную группу одного из городских детских садов. Насчет сложностей, с которыми бывает сопряжен адаптационный период, мама не переживает. Нет, не боимся. Девочка у нас шустрая, хорошая, общительная, так что не боимся. Стали в детсадик через госуслуги. Вот. Взяли. Будем в сентябре идти. В Алданском районе действуют 26 дошкольных учреждений, 9 из которых городские. Основной этап распределения путевок продлится до конца недели. Затем состоится докомплектование. Татьяна Вахнина, Георгий Баранов, Алдан. От активности мирнинцев в голосовании за комфортную городскую среду зависит, появится ли в городе еще одна развлекательная зона. Остались считанные дни до подведения итогов о том, каким может предстать Мирный в ближайшие годы. Материал Марферины Алексеевой. Благодаря федеральному проекту формирования комфортной городской среды и активному участию в голосовании горожан в 2018 году была благоустроена площадь возле памятника первооткрывателям алмазных месторождений и создателям городского парка. Также в текущем году начнется строительство зоны отдыха на реке Ирилях. А сегодня продолжается голосование для того, чтобы в ближайшем будущем расширить и благоустроить парковую зону, построить культурные объекты, спортивные, увеличить развлекательную зону для взрослых и детей. Здесь планируется благоустройство велодорожки с установкой стилистических беседок, а также аллеи, например, молодоженов, ассамблей народов, установка специального такого интересного зеленого амфитеатра с крытой верандой. Второй претендент на благоустройство – это возведение сквера с детской игровой площадкой, цветниками и скульптурной композицией по улице Бабкова. Сейчас мы находимся в микрорайоне Заречный, на пересечении улицы Бабкова и Соболева. Вообще здесь в микрорайоне всего 3 улицы, и, как мы заметили, здесь нет благоустройства вовсе. Поэтому голосование также очень актуально. Здесь планируется построить такую тихую зону, велодорожку и также площадку для скейтбордистов. Ну вот как мы успели заметить, да, что, оказывается, горожане, мирнинцы не очень активно принимают участие в таком голосовании. Скажите, вот на ваш взгляд, от чего так? Ну, к сожалению, таких людей мы встречаем, и в основном это люди возраста, наверное, от 40 до 55. Вот этот возраст почему-то категорически не хочет принимать участие. Мало того, не хотят слышать. Можно сказать, как будто бы они не верят, что этот проект проходит, что действительно будут выделяться деньги и тому подобное. И вот на сегодняшний день Мирный находится в последних позициях, да, среди голосования? Да, к сожалению, Мирный либо в середине, либо чуть последние позиции занимает в Мирном. Например, люди привыкли, что компания «Алроса» очень хорошие деньги вкладывает в благоустройство города. И то, что сейчас мы просим жителей принять участие в голосовании, это один из таких пунктов федерального проекта «Комфортная городская среда», где жители должны принять участие 20% от населения. Ну вот я хотела бы отметить то, что население Мирнинского района, Мирного точнее, 37 тысяч человек. То есть для того, чтобы голос был зачтен, чтобы осуществить этот проект, нужно набрать около 7 тысяч. На сегодняшний день по подсчетам где-то 3203 человека проголосовало. Проголосовать за благоустройство одного из 2 объектов можно через сайт 14.городсреда.ру, либо подойдя к волонтерам, дежурящим в популярных общественных местах города. Принять участие в голосовании может горожанин старше 14 лет. Марферина Алексеева, Артем Алексеев, Мирный. На этом программа подошла к концу. Не забывайте носить маски в общественных местах, регулярно мойте руки, держите социальную дистанцию. Немаловажную роль играет вакцинация. Сотрудники нашей редакции уже получили прививки. Не оставайтесь и вы в стороне. Спасибо за внимание и до свидания.